Моя первая клавиатура, которую я купил, механическая, была Keychron K3E1. Очень классная клавиатура по сравнению с макбуковской. Я не говорю, что на макбуке какая-то плохая клавиатура, она нормальная, на ней даже вроде как ставят рекорды по скорости печатания, но есть своя специфика по сравнению с механической клавиатурой. Это больше, можно поставить дальше, там переключение, подсветка. Ну, подсветка на самом деле мне не сильно интересна, но совсем другие ощущения по сравнению со встроенной клавиатурой. У встроенной клавиатуры маленький ход, в остальном она классная, и никаких вопросов у меня к ней нет, она удобная, хорошая и так далее. Но я купил Keychron, где-нибудь здесь прикреплю видео к тому, как я делал на нее обзор, и сравниваю с дешманской клавиатурой. В общем, я до сих пор ей пользуюсь. Она великолепна, классная, удобная, все дела, но мне захотелось другую клавиатуру, я увидел в основном из-за дизайна. По этой клавиатуре у меня никаких вопросов к ней нет, за исключением, наверное, того, что она достаточно, относительно долго просыпается после того, как ты долго не печатал на клавиатуре. Вот ты печатал, потом что-то задумался, думаешь, начинаешь заново печатать, и она там, может быть, секунд 10 просыпается, и после этого ты начинаешь снова печатать. Она у меня подключена по Bluetooth. Наверное, если подключить по кабелю, она имеет возможность подключения по кабелю или по Bluetooth, то, наверное, она и засыпать не будет, будет быстро работать и так далее. В остальном вообще все прекрасно, классно. После Mac, наверное, чуть-чуть пришлось времени потратить на то, чтобы привыкнуть к расстоянию между клавишами, но больше никаких неудобств я с ней не испытывал. У нее есть несколько уровней, то есть можно просто поставить, можно разложить на один уровень, можно разложить на два уровня, то есть угол наклона. Такой, опять же, мини-обзор, чтобы вы вспомнили, что это такое. Также можно переключить режим Mac и Windows. И, опять же, можно кнопочки заменять. Здесь кнопочка команд, можно на кнопочку Windows поменять. У меня Mac, поэтому кнопочка команд. Что еще? В принципе, все остальное я, наверное, уже рассказывал. Это клавиатура размером 75%. Можно подсветку менять, тип подсветки, насколько яркая, снимать свечи. Здесь красные свечи, которые не шумят. То есть, вот просто клавиши. То есть, если нажимать нормально, оно не шумит, не щелкает, как какие-то там другого цвета, которые прям щелчки издают и, наверное, через какое-то время становятся раздражительными для окружающих. В общем, наверное, все, что я могу по ней сказать. И теперь новая клавиатура. Это, по-моему, стоило около 10 тысяч рублей. И потом я подумал, а почему бы мне не купить? Где-то увидел вот такую клавиатуру. Эта клавиатура тоже 75%, тоже сделана в Китае. Модель Dust Silver D84, ретро, по-моему, называется Black and Red, на красных свечах, Gateron, Hot Swap тоже можно заменять. Теперь, как видите, она по размеру, наверное, чуть-чуть побольше. За счет вот этих штук они, опять же, снимаются. Можно заменить на какой-то другой цвет. До конца снимать не буду, неудобно показывать. Хотя нет, вот видите, можно красный заменить на синий. И вообще как угодно, как кому нравится, кастомизировать. Также вот здесь вот открывается.
Здесь находится переключатель, Bluetooth кабель или Wi-Fi. Соответственно, вот этой штучкой можно втыкать в USB, который идет в комплекте, и подключаться по Wi-Fi. Есть подсветка вот этой части, потом вот это вот, и отдельно клавиши подсвечиваются. Как видите, здесь нету кнопочки Command, она называется. Здесь просто вот такая, но есть клавиша Function, которая, кстати, тоже присутствует на той клавиатуре, с помощью которой можно функциональные клавиши включать. Это кратенько обзор по звуку. Звук другой, ход клавиш у них больше, звук достаточно приятный. Сейчас поподробнее расскажу по недостаткам и достоинствам. Ну, сразу по дизайну, смотрите, видно здесь такие немного пиксельные клавиши, она поэтому называется ретро-клавиатура. Также здесь два уровня есть. Один уровень, точнее 3 даже, второй уровень наклона, и если вообще сложить, просто плоская будет. По весу 1 килограмм она, ширину не помню на самом деле, да кому это важно, какая у нее ширина. По достоинствам и недостаткам я все записал, потому что я уже некоторое время ей пользуюсь. По цене, давайте начнем с цены. Цена была на сайте $139, плюс $24 доставка DHL, и плюс $15 растаможка. Доставка была из Китая во Вьетнам. $15 я еще заплатил. Итого вышло $178. То есть, ну, достаточно дорогая клавиатура. Ну, конечно, можно и дороже найти, но дороговато все равно. 84 клавиши. Время отклика 1 миллисекунда. По ощущениям очень качественная, собрано, никаких люфтов, ничего нету, приятная на ощупь, прекрасный звук, быстро подключается. Теперь перейду к плюсам клавиатуры, потом расскажу о минусах. Очень приятный звук нажатия, мягкий ход. Достаточно быстрый выход из сна, то есть вот если на Keychron я нажимаю, она там 5-10 секунд думает, потом выходит из сна, снова по Bluetooth подключается к Mac'у и продолжает работать. Это, по-моему, я не знаю, сколько она выходит из сна, меньше секунды, то есть я нажимаю и все, она сразу же начала работать. При том, что ушла она в сон или нет, можно смотреть по вот этому индикатору. Он обычно светится, его нельзя выключить, он переливается. Он также отображает, как нажат капслок или не нажат. И когда он гаснет, значит, она ушла в сон. Нажимаешь, она возвращается из сна. Есть небольшой сон, какой-то неглубокий, да, через 2 минуты, который есть через 30 минут, если не пользуешься, уходит какой-то глубокий сон. Наверное, вот там она подольше будет возвращаться, но Keychron, предыдущая клавиатура, которую я показывал, она практически сразу уходит в какой-то глубокий сон, я бы сказал, ну тоже 2 минуты проходит, но потом долго возвращается. Следующее, это ее можно подключить, как я уже сказал, по Bluetooth, по Wi-Fi и по кабелю, кому что удобнее. Также есть режимы Windows и Mac, в отличие от Keychron, здесь оно переключается по Function, по-моему, M это Mac, Function Windows это режим Windows. По-моему, так. Да, вроде так в инструкции написано. Там, если кто купит, сами почитаете. Ну, быстрые клавиши моментально переключается. Также, как и та клавиатура, можно
подключать ее к нескольким Bluetooth устройствам не одновременно, а имеется в виду переключать Function 1, Function 2, Function 3, Function 4, по-моему, 4 устройства, как и та клавиатура, можно подключить, например, к телефону, к одному ноутбуку, ко второму, там, к планшету, к чему угодно, и по вот таким быстрым клавишам переключать между устройствами. И оно будет быстро переключаться. То есть не надо каждый раз будет сопрягать. Один раз сопрягаешь с каждым устройством, потом по быстрым клавишам просто переключаешь. Что, собственно, и есть в Keychron. Теперь к минусам. Достаточно самая неудобная вещь, которая я сразу же увидел, это функциональные клавиши, вот эти F1 по F12 не работают как F1-F12, только в сочетании с FN, то есть FN F5, это F5 будет. А для меня, как программиста, например, если открываю IntelliJ IDEA или Android Studio, важны вот эти клавиши как F-функции сразу же, что без этого. Если ты их просто так будешь нажимать без FN, то это будет там поставить на паузу, переключить трек, поярче, потемнее экран на Маке. На винде, я думаю, проблем с этим не будет, потому что там по умолчанию, кстати, в документации это написано, F как F. А на Маке они почему-то решили, что как бы, ну, зачем вам F как F? Давайте их сделаем как медиа клавиши, а вот будете FN плюс вот это нажимать, и так будет вам удобней. На Маке в настройках операционной системы есть настройка поставить галочку, чтобы функциональные клавиши вот эти сразу же были как F клавиши. Без, ну, то есть они были не мультимедиа клавиши. Эту галочку ставишь, и эта галочка в настройках именно системы macOS работает только на встроенную клавиатуру. На внешнюю клавиатуру оно не работает. Вот на эту. На Keychron вообще прекрасно работает, все нормально, там F как F. Здесь оно не работает. И я написал в поддержку, спросил, как это сделать. Они мне сказали, вот установи приложение, которое у нас есть, Dustly Silver. Я установил приложение, оно позволяет только настраивать макросы. И не позволяет как-то вот это вот сменить. То есть только перепрошивать клавиатуру или я не знаю, что делать. Также есть специальное, такое приложение VIA, которое позволяет как-то перепрошивать, настраивать раскладки и так далее. Эта клавиатура в данный момент не поддерживается, как и вот эта. VIA, но куча других поддерживается. Но эту как бы не надо прошивать. Вот с этой сложнее. Я поставил приложение Carabiner, которое позволяет автоматически заменять, там, забиндить какие-то клавиши. И, соответственно, мне нужны F7, F8, F12. Я их определил как медиа-клавиши, то есть, например, там перемотать трек, сделать дальше, и в Carabiner переключил их, сделал, чтобы он автоматически нажимал их как F-клавиши. То есть некоторые клавиши мне удалось, то есть которые мне в IntelliJ IDEA нужны, я их включил, они у меня как F теперь работают. Но, например, клавиша, по-моему, F3, она вообще не определяется как клавиша, потому что, похоже, в этой клавиатуре сделано так, что когда ты нажимаешь клавишу, это не клавиатура посылает какой-то код, а она сразу же посылает комбинацию клавиш для некоторых клавиш, то есть там function плюс что-то еще, и нельзя переопределить. Короче, для маководов есть определенная сложность. Ну, я как бы настроил, и оно нормально работает, потому что вот эти клавиши по факту, наверное, нигде вам больше не нужны, кроме как в среде разработки. В среде разработки я нужные мне клавиши настроил, они сейчас работают нормально, как функциональные, с помощью вот приложения Carabiner стороннего, которое позволило это настроить. Но это немного такая специфическая вещь, которая немножко омрачила работу с этой клавиатурой. Но как бы я справился, все работает, все нормально, не критично, потому что теперь я могу ей полноценно пользоваться. И на самом деле, ну, открыл я Android Studio, там 3 функциональных клавиши мне нужны, я их настроил, остальные не нужны, и я думаю, что через там какое-то продолжительное время я вообще забуду, что они у меня как-то там настроены каким-то приложением, они у меня будут работать как обычно. Следующее. Нельзя выключить всю подсветку. Вот эту подсветку
можно переключать разных типов, но выключить нельзя. Но я выкрутился, сделал, просто нажал там FN вниз, что ли, и оно уменьшает яркость до нуля. То есть фактически она у меня включена, но яркость на нуле, поэтому она не светится. Вот эту подсветку нельзя выключить, она переливается, когда нажимаешь Caps Lock, она вот здесь красным горит, то есть как Caps Lock. Немного напрягает, но, возможно, я привыкну. Посмотрим со временем. Вот здесь еще была подсветка, вот эту подсветку можно выключить, и вот сверху вот эту подсветку. Ну, прям сделали, не знаю, как типичная игровая клавиатура, прям максимально везде все светится. Единственное, говорю, выключил все, кроме вот этой. Но грустно, конечно, что нельзя ее выключить. Наверное, можно как-то покопаться. Но на самом деле даже документации нету кнопочки выключить. Вот типа яркость уменьшай, вот все, не будет тебе подсветки. Но вот прям off режима нет. Следующая вещь, которую вы, наверное, сразу заметили, здесь нет кириллицы на клавишах. На Keychron они есть, потому что когда я заказывал клавиатуру на keychron.ru или Russia, как-то так, я заказал им вот это вот. Сейчас я печатаю на этой, и на самом деле я уже давно на русском набираю, стараюсь набирать, несмотря на клавиатуру, поэтому проблем с этим у меня нет. Ну, там периодически забываю, там, где ще находится, я такой, блин. Но при этом у меня впереди стоит MacBook, поэтому на нее смотрю, ага, ще вот на этой букве раз нажал, и все. Но я думаю, опять же, со временем я привыкну, потому что я уже давно не смотрю на клавиатуру. Некоторые русские буквы иногда забываю, которые редко использую, какой-нибудь твердый знак. Но я думаю, опять же, привыкну, проблем не будет. Это даже скорее плюс, потому что, ну, давно пора уже перестать смотреть на клавиатуру. Смотрим в экран и печатаем. Следующее. Это неудобный переключатель Bluetooth, OFF и Wi-Fi. Смотрите, вот здесь есть переключатель по центру, это кабель. Влево, вот в эту сторону, это будет Bluetooth, вправо Wi-Fi. То есть я включаю Bluetooth, пользуюсь, и потом, чтобы выключить клавиатуру, мне надо пододвинуть на центр. При этом я периодически переключаю на Bluetooth, и потом обратно приходится. То есть каждый раз, чтобы выключить, надо в середину попасть. Что, на мой взгляд, напряжно. По идее, я бы сделал, как по-нормальному, да, один тумблер, это режим, чего там, Bluetooth, Wi-Fi, а второй выключить или включить, или даже три. То есть, чтобы выключить или включить, был отдельным тумблером, чтобы не пришлось каждый раз вот типа, мне в середину надо попасть. И то же самое находится, сейчас, секунду закроем, на этой клавиатуре. Off или off посередине, с одной стороны cable, с другой Bluetooth. То есть, опять же, чтобы выключить, мне надо попасть в середину. Я не знаю, кто у них так придумывает, что за инженеры. Почему off находится посередине, в неудобном положении. По идее, я должен так раз и выключил. А мне надо такой, каждый раз приноровиться, чтобы попадать именно в центр. Вот этим тумблером, чтобы выключать Bluetooth в сторону. Ну, короче, на мой взгляд, может быть, это на всех клавиатурах так. Но, на мой взгляд, есть над чем поработать и как улучшить, чтобы можно было максимально удобнее выключать. Так, еще по поводу вот этой штуки Dust Silver. Вот, видите, здесь вот такие комбинации. Я пробовал их нажимать, я такой думаю, ну что-то же они значат. Может быть, это как IDDQD или еще что-то, IDKFA, какой-нибудь комбинации. Я пробовал вот эти вверх-вверх, в сторону, нажимал на клавиатуре, BA, ничего не происходит. Может, я что-то неправильно делаю, но вот это выглядит как будто какой-то чит. Ты что-то вводишь, и что происходит? Ничего не происходит. Не знаю. У меня не получилось что-то этим делать. Может быть, это что-то значит. На сайте Dust Silver есть раздел, где скачать драйвера и приложения для клавиатуры, которые, я сказал уже, макросы. Позволяет настроить какую-то штуку, сделать махинацию с подсветкой. Но на самом деле можно и не качать, оно в бане не нужно. Так вот, ссылка на приложение ведет на Google Drive, и оттуда ты качаешь. И создается ощущение, что это какой-то большой стартап Dust Silver. И вот они решили Google Drive воспользоваться, чтобы почему-то выложить именно туда.
И вторая ссылка есть, видимо, для стран, для Китая, для каких-то стран, где Google и Google Drive вообще закрыт. Там на какой-то файлообменник с вводом пароля от zip-файла, в котором лежит экзешник. Видимо, файлообменник проверяет на вирусы, поэтому экзешник нельзя выкладывать, поэтому они выложили zip. Но выглядит очень странно. Почему нельзя напрямую выложить как бы на своем сайте, в какой-нибудь CDN положить и выкачивать вот этот экзешник? Очень странно. Я не понимаю, почему так сделано. И когда я с ними общался на Фейсбуке, они достаточно быстро отвечают, но либо мне отвечает, либо так у них поддержкой находится в Китае, они мне отвечают, и там ниже иероглифами идет. При этом они меня там сир называют, ну вот как азиаты любят почему-то так делать. И они мне скидывали ссылку на Google Drive, но отвечают быстро, потому что я им говорю, а как вот сделать вот эти вот кнопки, чтобы нормально работали, как функциональные, а не как медиа клавиши, там, переключить трек, яркость уменьшить. Ну, потому что, ну, сколько ты раз в день яркость уменьшаешь экрана, там, переключаешь треки именно вот с клавиатуры? Да не часто, ну, я, по крайней мере, не часто. Мне вот проще, мне правильнее, чтобы они были функциональные, там, F5 копировать, например, в Midnight Commander, там, F6, по-моему, переместить файл, я уж не помню. И вот мне важно, чтобы они как функциональные были. Они говорят, блин, это вам будет сложно сделать. Я говорю, давайте, сложно так сложно, давайте делать. Они мне говорят, вот, скачивайте то, скачивайте все. Они мне скидывали ссылку на Google Drive. Причем скидывали на какой-то файлик, который даже на официальном сайте нет. Именно вот для клавиатуры D84. Я его скачал, установил и так далее. Говорю, что дальше? Они такие, ну вот там есть макросы, давай настраивай. Возможно, вам получится сделать. Я такой, ну, конечно, спасибо, друзья. Это я и без вас знал, что возможно получится, возможно макросы. Ну, конечно же, не получилось. Причем их приложение работает только при подключении по проводу. То есть там в комплекте провод идет. Причем провод идет тут Type-C, а там с другой стороны просто USB. Я такой, ну, конечно, классно. Могли бы положить витой кабель, Type-C, все по красоте. Ну, немножко сэкономили, зато вот доставалка клавиш есть. Ну, так вот, я не смог настроить, их приложение только работает по кабелю. Просто, когда я по Bluetooth подключаюсь, ну, это приложение отказывается видеть клавиатуру, просто висит. При том, что VIA, приложение, про которое я говорил еще раньше, оно тоже почему-то по Bluetooth не видит клавиатуру. Но карабинер, например, он видит вот эту клавиатуру по Bluetooth и позволяет всякие там перенастроить клавиши. И в целом, не получилось мне избежать вот этого болота клавиатурного, куда я попадаю, начинаю покупать одну клавиатуру за другой, потому что печатаешь, и это просто великолепно. Очень удобно, гораздо приятнее, чем на Mac клавиатуре печатать. Я не знаю, может быть, кому-то все равно, я тоже думал, блин, ну какая разница, вот печатаешь и печатаешь, ну в чем проблема? А на самом деле прям совершенно другие ощущения, как-то приятно даже работать. И я думаю, что, наверное, я все-таки не остановлюсь и на этой клавиатуре и буду покупать что-то еще. Ну а всем удачи и пока!